par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par force. Доброе утро, церковь. Bonjour Église, Доброе утро, народ Божий. bonjour peuple de Dieu. Доброе утро и доброго времени суток. Но произошел когда-то какой-то момент, когда это дерево было срублено. Mais il s'est passé quand cet arbre a été coupé, Оно было распилено, elle a été sciée, обработано, elle a été travaillée и это позволило нам увидеть его внутреннюю красоту. et ça nous a permis de voir sa beauté intérieure. Иногда в нашей жизни происходят моменты, Et parfois dans notre vie, il y a des moments когда Бог допускает, чтобы мы были будто бы срублены. et que Dieu permet que nous soyons comme coupés Мы лишаемся наших корней, et nous perdons nos racines, мы лишаемся того, за что мы держались, nous perdons ce sur quoi nous prenons appui и попадаем совершенно в другую среду. et nous tombons dans un autre environnement. Мы подвергаемся воздействию каких-то внешних обстоятельств, Et nous sommes soumis, influencés par l'influence, воздействию людей. l'influence des gens. Но иногда именно это позволяет раскрыть нашу внутреннюю красоту и наш внутренний потенциал. Et parfois, c'est cela qui permet de faire ressortir notre beauté intérieure et notre potentiel intérieur. Многие из нас оказались здесь, в этой стране, Beaucoup de d'entre nous se sont retrouvés dans ce pays, будучи как будто бы вырванными из того места, где мы были раньше. comme si vous avez été déraciné de l'endroit où vous avez vécu par le passé. Но я верю, что это время и возможность Et je crois que c'est le temps et la possibilité позволить Богу qui va permettre à Dieu прикоснуться, de toucher, обработать, de travailler. если нужно распилить, Et si on a besoin de scier, если нужно очистить, si on a besoin de nettoyer, чтобы вся та красота, весь тот Божий потенциал, et que toute cette beauté, que tout ce potentiel de Dieu, который Бог заложил в каждого из нас, que Dieu a mis dans chacun d'entre nous, он был раскрыт. que cela soit ouvert, qu'elle soit apporté à la lumière. Иногда это болезненно, Parfois ça fait mal, но по прошествию некоторого времени mais après un certain temps, мы можем оглянуться назад et quand nous regardons en arrière, и воздать Богу славу. Потому что именно через эти обстоятельства parce que c'est au travers de ces circonstances, приходит что-то, quelque chose qui arrive, чего бы мы никогда не увидели в своей жизни. quelque chose que nous n'avons jamais vu dans notre vie. Приходит высвобождение тех способностей, Il y a maintenant la liberté ou bien l'ouverture des potentiels qu'on n'avait pas avant, которые были скрыты. qui étaient fermés à l'intérieur de nous. И я хочу молиться сейчас Et je veux prier maintenant за то, чтобы в каждом из нас pour que dans chacun d'entre произошла именно та встреча. nous, et qu'il y a cette rencontre, Это может быть непосредственный разговор с Богом. et ça peut être avec le Seigneur, Это может быть прикосновение каких-то людей, ça peut être une connexion avec d'autres personnes, каких-то обстоятельств, avec des circonstances, которые позволят высвободить все то, что Бог вложил в нас. qui va permettre de libérer et de mettre la lumière ce que Dieu a mis à l'intérieur de nous. Это очень важно, C'est très important чтобы мы раскрывали себя, et que nous nous découvrions. потому что тем самым Parce que de cette façon, мы можем проявлять всю многогранность Господа. nous pouvons démontrer ou bien montrer le côté multiple de И насколько мы все разные внешне, Dieu. Et en cela, nous sommes tous différents de l'extérieur. каждый из нас уникален. Chacun de nous est unique. Я всегда говорил, когда просто предлагал человеку, если ты хочешь увидеть что-то уникальное, Et j'avais proposé à une personne, si tu veux voir quelque chose d'unique, то тебе нужно просто подойти к зеркалу, toi tu dois venir vers le miroir. и ты увидишь самое уникальное творение во Вселенной, Et tu verras une créature unique dans l'univers, которое неповторно, qui n'a pas d'autre copie ou bien qui ne se reproduit encore. неповторно ни внешне, Ni de l'extérieur, ni semblable à personne, ни внутренне. ni de l'intérieur. И нам не надо пытаться согнуться под какое-то мнение общественности, Nous n'avons pas besoin d'être modulés par rapport à la manière dont une personne parle ou de l'influence. пытаться быть похожими на других. Essayer d'être semblable à d'autres. Нам нужно лишь позволить Богу Nous avons besoin de
раскрыть нас изнутри. et de nous révéler de l'extérieur. И это будет самое, наверное, великое, что может произойти. Мы можем подняться. Отец, мы благодарим Тебя. Père, nous te remercions. Мы благодарим Тебя за сегодняшний день. Nous te remercions pour cette journée d'aujourd'hui. Мы благодарим Тебя за то время, Nous te remercions pour ce temps которое Ты приготовил сегодня для нас. que tu as préparé aujourd'hui pour nous. Мы благодарим Тебя, Бог, за то, что Ты нас привел сегодня на это место, в эту церковь, в этот город, в эту страну. Боже, я верю, что для каждого из нас Ты приготовил то, что Ты хочешь высвободить здесь. Ты приготовил то, что должно раскрыть каждого из нас. И я прошу Тебя, Отец, чтобы мы перестали сопротивляться этому, чтобы мы полностью доверились в Твои руки, чтобы полностью открыли свои сердца для Тебя, для того, чтобы Твое прикосновение или прикосновение людей, которых Ты посылаешь на наш путь, оно разрушило всякие препятствия, которые ограничивали высвобождение потенциала. И именем Иисуса Христа я разрушаю сейчас всякие мнения, всякие ограничения, всякие цепи, которые были наложены людьми, обстоятельствами, событиями. Во имя Иисуса Христа, Боже, пусть придет взрыв внутри каждого из нас, чтобы все, что Ты видишь вложенное, оно распространилось, как завеса, которая была разорвана, когда Ты принял смерть на кресте. И Твое присутствие разлилось по земле. Боже, пусть через каждого из нас Твое присутствие изливается на эту землю, на наш город, на наше окружение, на наши семьи и на нашу страну, и на всю землю. Во имя Иисуса Христа. Боже, мы благодарим Тебя за то, что то слово, которое Ты сегодня приготовил для нас, я благодарю Тебя за то, что оно будет проникать в каждое сердце, в самую глубину, Господь, чтобы мы преображались в Твой образ, чтобы наша человеческая сущность, она умалялась, но Ты возрастал внутри каждого из нас, чтобы возрастала Твоя сила, Твоя слава и Твое величие во имя Иисуса Христа. Аминь. Amen. Дети, Les enfants, выходите сюда. venez, on va prier pour vous. Наверное, вот это самое благословенное, что Бог дает родителям. C'est ce qu'il y a de plus bénissant que Dieu donne aux parents. Это видеть, как их дети преображаются. C'est voir comment leurs enfants sont transformés Они возрастают, et ils grandissent. и ты можешь видеть, Et tu peux voir как то семечко, которое ты вложил, que la sémence que tu as mis, оно распускается, qu'elle grandisse. оно дает всходы, Elle donne ce que tu peux voir. оно превращается в какой-то цветок, Alors, ça se transforme en une fleur который начинает благоухать. qui commence à donner un bon odeur, un bon aromate. Иногда эти процессы могут быть сложными, Et parfois, ces procédures sont un peu difficiles. иногда болезненными, Parfois, ça fait mal. но это
самая великая Божья слава. Mais ce qui est de plus important de la gloire de Dieu. Потому что каждый родитель, Parce que chaque parent можно сказать, что он участвует в этом Божьем процессе. peut dire qu'il participe à ce processus de Dieu. В создании очередного венца Божьего творения. Et de créer une autre, la bénédiction que Dieu a prévue. Потому что мы знаем, что Бог увенчал творение мира человеком. Et nous savons que Dieu a pris cela sur le contrôle. Это венец. Et c'est cette gloire. Венец, он находится на голове. Et c'est cette couronne qu'on met sur la tête. Это прекрасно. C'est merveilleux. Отец, мы благодарим Тебя за наших Père, nous детей. te remercions pour nos enfants. Боже, благослови каждого из них. Seigneur, bénis chacun d'entre eux. Благослови Твоей милостью и любовью, Bénis par ton amour et par ta grâce, Твоим величием. par ta grandeur. Ты уже благословил их Твоей красотой. Tu as déjà béni par la beauté. Ты вложил в каждого из них свою грань. Tu as mis à chacun d'entre eux. Tu Боже, as и mis мы ton благодарим Тебя Et Père, nous te remercions за то, что Ты раскрываешься в них, du fait que tu te révèles en eux. и они раскрываются в Тебе. Et eux, ils se révèlent en nous. Я прошу Тебя, Отец, Je te demande, Père, за каждую семью, pour chaque famille, чтобы каждый родитель, que chaque parent он способствовал этому раскрытию, puisse se permettre que cela puisse être révélé. и чтобы каждый ребенок, Et que chaque enfant он был губкой, il puisse être cette éponge которая впитывает Тебя, qui t'aspire, которая впитывает любовь, qui aspire l'amour, чтобы в свое время qu'en son temps, отдать это все et cela soit relâché. людям, которые их окружают. Les gens qui sont autour de nous. Боже, мы благословляем наших детей Seigneur, nous bénissons nos enfants, Твоей защитой, ta protection, Твоей охраной, ta protection, ta sécurité, Твоим миром. ta paix. И я прошу Тебя, Отец, сохрани их, Et Господь, je te demande, Père, de les protéger от всякого зла. de tout mal, Дай им быть крепкими d'être forts и мудрыми et sages и сильными в Тебе. et forts en toi. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. И мы благословляем в этой молитве Et nous bénissons par cette prière, не только детей, которые pas стоят juste здесь, les enfants qui sont ici, но и всех, кого нет в этом et зале. tous les enfants qui ne sont pas dans cette salle. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Рад всех вас приветствовать. Je suis très content de vous saluer tous. Пусть Бог благословит всех Que нас. le Seigneur nous bénisse tous. Амин. Amen. И как всегда приятно быть в Доме Божьем. Comme d'habitude, c'est toujours agréable d'être dans la maison de Dieu. И я также хочу пригласить, приветствовать наших гостей. Et j'aimerais également saluer nos invités. Если я да? Тимур, правильно? Все, Le слава nom, тебе, c'est Господи. Тимур. Да. Тимур и Галина, Timur et Galina, и детки это Et Эва les и enfants. Виктория. Eva et Victoria. Мы вас благословляем. Nous vous Пусть bénissons. Бог вас хранит. Que le Seigneur vous Брат protège. Тимур, он живет в Индонезии, да? Правильно? Le да? frère Да. Timur il vit en Indonésie. Он живет в Индонезии. А наша сестра Галина живет здесь. Galina, elle habite ici. И, конечно, дети живут с отцом. Там они просто приехали к маме. Les enfants к маме, habitent да. avec le père, ils sont venus chez maman en visite. Амин. Amen. Так что слава Богу Gloire à Dieu за каждого. pour chacun. И буду делиться словом. Et je vais partager la parole. И у нас сегодня хлебопреломление. Et nous allons avoir à la fin la table du Seigneur. Поэтому слово будет, конечно, иметь непосредственное отношение к этому. Voilà pourquoi la parole va avoir une relation. И название моей темы Et le thème de ma prédication, «Прости им, pardonne-leur, ибо не знают или не ведают, что делают». car ils ne savent pas ce qu'ils font. Конечно, написано слово «ведают», то есть как бы не знают, это Et более si старое tu dis слово. qu'ils ne connaissent pas, évidemment, c'est un vieux mot. Эти слова, они очень важны. Et ces mots sont importants. Те, которые изучали очень более близко Новый Завет, Et ceux qui ont étudié de plus proche le Nouveau Testament, они пришли к выводу, и это можно заметить, что на кресте Иисус произнес 7 слов. ils sont venus à la Слов, conclusion предложения. qu'à la croix, Jésus a prononcé 7 phrases Именно на кресте самом. То есть, quand il вот. était déjà sur la croix.
Kanish eti se slava vui kine na dio ti vadnom evangeli tur ka votu si no ani kada vui sumiru eti smurti sentes dile eti ani pra evla eti siema. C'est sûr que vous ne pouvez pas voir ces 7 phrases dans chaque évangile qui est là, mais quand ils sont partout éparpillés, quand vous les mettez ensemble, vous allez voir les 7 sont là. I eta adnois pierre. Et ça, c'est une de ces I ya budu phrases. imna abetom gavarit. Et je vais parler justement Patam na kresti eta to sto vajan pasashlo. parce que sur la croix, c'est ce qui est important qui I na kresti kada mu gavarit sami o krest Et o quand kresti. nous parlons de la croix, O Kinshasa i eta pravilna. Et souvent, Mustavi et- udare na to sto bok prasil grehi. et nous mettons l'accent que Dieu a pardonné les péchés. On asudil grech. Et il a jugé le péché. On pabedil grech. Il a eu la victoire sur le péché. Bog, tu es na kresti Sur la on croix. preabrol inache iselenie. Et il a reçu également une autre guérison. Tu drugi mi slavami. En d'autres mots, Si na tu problemas grechom on bul rishon na kresti. le problème avec le péché a été résolu sur la croix. Amen. Amen. Problemas grechom bul rishon na kresti. Le problème avec le péché a été résolu. Nous à n'avons la pas croix. panimat. Et nous devons Что на comprendre кресте que sur la croix, не только вопрос о том, что был грех или осуждение греха. pas juste la question qu'il y avait le péché ou bien le jugement. Крест, La croix, крест, который мы видим, la croix que nous voyons, крест, la croix, это также то место, Et c'est aussi где l'endroit- была выражена самая просто, ну, так что неимоверную Божью любовь. et là où a été déversé un amour de Dieu. Это место Божьей любви. Et c'est l'endroit de l'amour de Dieu. Крест – это место Божьей любви. La croix, c'est l'endroit de l'amour de Dieu. И здесь Иисус ici- произнес эти слова. Jésus prononce ces paroles. Я хочу, чтобы мы открыли Писание, мы прочитали с вами. Et j'aimerais que nous puissions ouvrir avec vous les Écritures et que nous lisions Евангелие от Луки, l'évangile de Luc, 23 главу читаем. le chapitre 23. Я читаю с 32 стиха. Et je lis à partir du verset 32. Лука 23, 32 стиха. Luc 23 à partir du verset 32. Вели с ним, то есть с ним с кем? Со Христом. Вели с ним на смерть и двух злодеев. И когда пришли на место, называемое Лобное, там распяли его и злодеев. Одного по правую, а другой по левую сторону. Иисус же говорил: «Отче, прости им, ибо не знают, что делают». И делили одежду его, бросая жребий. Амен. Et deux autres aussi, qui étaient des malfaiteurs, furent menés avec lui pour être mis à mort. Et quand ils furent venus au lieu appelé Crâne, ils le crucifièrent là. Et les malfaiteurs, l'un à la droite et l'autre à la gauche. Et Jésus dit: Père, pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Et ayant fait le partage de ses vêtements, ils tirèrent au sort. Amen. Amen. Поэтому название моей темы взят отсюда, Voilà. именно стих 34. Voilà pourquoi le thème de ma prédication a été tiré d'ici, plus précisément le verset 34. Это слова Иисуса Христа. Ce sont les paroles de Jésus-Christ. Прости им, Pardonne-leur, прости им, pardonne-leur. ибо не знают или не ведают, Ils что ne savent pas, делают. ils ne comprennent pas qu'est-ce qu'ils font. Прости им. Pardonne-leur. Интересно, Intéressant. прости им. О Pardonne-leur. ком речь идет им? De qui on parle leur? О ком речь идет? De qui on parle ici? Понятно же, On comprend? мы смотрим, мы можем сразу говорить о том, что речь идет именно о тех, которые делили одежды, сразу это более видно, явно сразу. Quand nous regardons dans le contexte, on peut penser oui, certainement c'est ceux qui n'étaient pas en train de partager les habits de Jésus. Читая это, Quand nous lisons, если можем пойти ниже, si vous pouvez aller un peu en там bas, даже написано, что некоторые люди даже насмехались. il est écrit et d'autres personnes se moquaient, ils riaient. Они просто насмехались над тем, что происходило там. Ils se moquaient, ils riaient de ce qui se passait là-bas. Но Mais это если быть... Кроме этого, есть также, потом мы можем видеть те злодеев, которые были справа, с левой стороны от него. à part cela, il y avait les malfaiteurs qui étaient à sa droite et à sa gauche. Они тоже Eux ici, в этом числе. ils étaient ici dans le Но nombre de ceux qui это moquaient. если мы узко только так думаем. Et si nous regardons de façon un peu simplifiée comme ça, Потому что мы понимаем, что тот, кто сделал, он и несет ответственность. et parce que nous savons que celui qui a fait, c'est lui qui a la responsabilité. Но также мы можем понимать одно, Et nous devons что если люди, которые просто палачи, которые просто исполняли этот преступный, как сказать, ну, как его,
pregovor Et si, ili ukaz. si nous regardons seulement les soldats qui ont utilisé ou bien qui ont été amenés à faire la crucifixion selon leur emploi, Bibuli mgo daima ani vinavate. on peut dire oui, ce sont eux qui sont fautifs. Poetamu gavaria uslove im Voilà pourquoi quand on parle de l'heure, l'heure natoka na ndiki ni astanable on ne vaisa. s'arrête pas seulement à eux. Потому что есть люди, которые это исходило. Et il y a des gens duquel tout cela est parti. Это начинается, мы можем туда поставить Иуда тоже. Et ça peut commencer, on peut parler même de Judas. Предал. C'est lui qui a trahi. А первосвященники, Et le premier sacrificateur, а священники, et les sacrificateurs, а иудейские лидеры, et les leaders, которые по зависти именно побудили, подкупили Иуда, чтобы он предал. et qui étaient contre Jésus, ont acheté, ont amené Judas à lui donner l'argent pour arriver à cela. А Понтий Пилат, Et Ponce Pilate, к которому привели, à qui on l'avait amené Jésus, который фактически имел власть. et qui avait, on peut dire, techniquement, il avait le pouvoir. Он мог по-другому делать. Il pouvait agir d'une autre manière. И правда, он попытался по-другому Et делать. en vérité, il a essayé d'agir d'une autre manière. Он попытался сделать Il a по-другому. essayé. Как-то, чтобы, потому что он понимал, что происходило. Et il comprenait, il a essayé un peu de faire. Он не был глупым человеком. Il n'était pas une personne. Он понимал, что просто Иисуса привели туда чисто из-за зависти. Il comprenait qu'on a amené Jésus là-bas juste à cause de la Он jalousie. понимал все. Il comprenait tout. И он как-то попытался спасти. Il a essayé un peu de le sauver. Но также была его власть, Mais il y avait également son pouvoir, его позиция. sa position. И ему так намекнули конкретно: Et on lui a fait comprendre concrètement. ты смотри, Et regarde, ты чей друг? et tu es l'ami de qui? И он понял, Et il a compris. что я сейчас могу рисковать своей позицией. Et que je peux risquer ma position. Поэтому он сказал: хорошо, давайте, я вижу такая ситуация, раз такая ситуация, давайте дать ему удары и отпустите. Et il dit oui, je comprends, j'ai vu la situation. Bon, donnez-lui un coup et puis on va le laisser partir. Удары. Et les coups. Да. Oui. Как там побили, как могли. Et là-bas, on l'a frappé comme il pouvait. Но народу это было мало. Mais c'était peu pour le peuple. Потому что священники, они хотели что-то другое. Et parce que les sacrificateurs voulaient. Им был не важен Иисус, который побит, им был важен, чтобы он исчез. Et pour eux, c'était pas d'avoir Jésus qui a été frappé, mais ils voulaient qu'il puisse disparaître. Поэтому они начали ему говорить: Et ils ont commencé à lui dire нет, non, non, так нельзя. non, ça peut se Ты faire должен, comme ça. нельзя его отпускать. Tu ne peux pas le laisser. И он опять попытался выкрутиться. Et Hérode a essayé un peu de faire tout ce qu'il pouvait. Пилат. Et Pilate. Что он сказал? Qu'est-ce que- Хорошо, он вспомнил, есть тут еще Варава. Je me suis rappelé ici à Barnabas. Он, который просто убивал, там, бандит там был. Lui là, c'est un criminel qui tue. Он подумал: Il a pensé, сейчас я их выведу и Вараву, je vais sortir les deux et и Barnabas Иисуса. et Jésus. Иисус, который исцелял их, Et Jésus qui les guérissait, кормил, qui les nourrissait, помогал, qui les aidait, учил. qui les enseignait. Он подумал: Il a pensé, номер точно, я нашел выход из положения. j'ai trouvé comment sortir de cette situation. Когда я поставлю точно Вараву, Et quand je mettais Barnabas, и когда я поставлю Христа, et quand je Иисуса, mettais Jésus-Christ, то точно они certainement, выберут Иисуса ils vont оставить. choisir Jésus. Тогда я скажу: видите, вы сами выбрали. En ce moment, je dirais, voilà, vous-même, vous avez choisi. Но к великому сожалению, Mais avec une grande désolation, он вывел их. il les a fait Но sortir. опять же эти лидеры и первосвященники, Encore ces leaders, они подбежали, и они уговаривали людей, ils ont parlé, ils ont чтобы convaincu люди les gens, кричали: отпусти Вараву. que les gens puissent crier, Отпусти libérez Вараву. Barnabas, libérez Как Barnabas. так? Comment? Он думает, он же пригвожден, он же уже все, он же, вернее, пригвожден, но он же, приговор на него есть. Comment laisser Он Barnabas? он приговор, как приговорен, да, он приговорен. Il a été déjà jugé. Вы же знаете его. Vous le connaissez. Нет, Non. нет, Non. нам все равно. Peu importe pour nous. Отпусти Вараву. Libère Barnabas. Не забудьте название проповеди. N'oubliez pas le thème de la prédication. Отче, Père, прости им, pardonne-leur, ибо car они не понимают и не ведают, что они делают. ils ne comprennent pas, ils ne savent pas ce qu'ils font.
Duma tilivu sto etili di katoli se cristiani varavo atusi varavo ni super animale. Est-ce que vous pensez que tout le monde qui criait libérez Barnabas, il comprenait tout? Dans les cognettes. Non, pas de loin. Ni ko triposa no precisa na chali cristiat varavo. Sto tam kavo cristiat varavo. Zarpato pas ni mot que cristi varavo sio. D'autres seulement qui sont venus dire bon, on va vous augmenter le salaire, crier libérez Barnabas. Du coup, on compte que to varavo, que kati berazi sa cristi varavo. Quelle est la différence? Crie seulement Barnabas, libéré. Varavo. Barnabas. Et pot Pilate pon sto on Et Ponce Pilate a compris zajat. qu'il était vraiment dans des situations difficiles. On vui palnil prosbu naroda papal sam sibef soyu subsunu lavushko. Et il a vraiment fait ce que le peuple voulait et lui-même il est tombé dans son propre piège. Poetamu Jesus a privili Voilà pourquoi Jésus l'a amené Garie à la montagne Galgofe. de Golgotha, Miesta prigavora. la place du jugement. Imenas yes Et ici, na Galgofe. à Golgotha, Jesus Jésus, buduchi uje na Christie. étant déjà crucifié sur la croix, Pakazet nam Bože lubov. nous montre l'amour de Dieu. Bože prinyatie. Il nous montre Jesus umaliait atsa prastit. Jésus demande au Père de pardonner. No aznachet li eta isto Jesus zakril glaza na grehi katribuele. Est-ce que cela veut dire que Jésus a fermé les yeux sur le péché qui était? Aznachet li eta so Jesus zakril glaza na tosto twarilas. Est-ce que ça veut dire que Jésus a fermé les yeux de ce qui se passait? Ne dumayo. Je ne pense pas. Patom sha Biblia gavarit dam sho bog ni na vidit zlo. Parce que la Bible déclare que Dieu n'aime pas le péché. Biblia gash nam sto bog yes viet. Ivu nyom niet ni kakoy tumi. Que Dieu est lumière, en lui il n'y a aucune obscurité. I gavaria o sviet mi vidiem kak mi prativa pastavlem sviet i kak timlata no i kak sviet i timlata to Et jest. parlons de la lumière, nous mettons en opposition la lumière et l'obscurité. I Biblia gash nam sto v bog neto zla, neto tiene peremene. Et dans la Bible déclare qu'en Dieu, il n'y a pas de mal, il n'y a pas un angle d'obscurité. Поэтому Voilà pourquoi. мы не можем что говорить о том, что Бог как бы снисходил к этому. Et on ne peut pas dire que Dieu c'est comme s'il n'a rien fait par rapport à cela. Или да, ну, Иисус говорит, ну, очень прости, они же не понимают, ну, то есть иногда мы даже это выражение в народе, Et comme Jésus dit, bah, Père, pardonne. Et parfois, nous, on utilise cette expression dans le peuple. типа, что, ну, он просто не понимает, что он Et делает. dit, oh, bah, lui, il ne comprend pas ce qu'il fait. И, знаешь, да, он не понимает, он не видит, что он творит. Il dit, lui, il ne comprend pas qu'est-ce qu'il est en train de faire. Но перед Христом были не люди, которые были по 5 лет, по 6 лет. Mais devant Jésus, ce n'était pas les gens qui avaient 5 ans, 6 ans. Что же означает, какое же значение эти слова имеют? Quelle est la signification de ces paroles? Речь On parle не о том, что Бог, или же Христос, или более конкретно говоря, речь не о том, чтобы Христос как бы допускал, как бы прикрывал это, нет. on ne parle pas que Jésus permettait cela. Нет. Non. Нет, нет. Non, non. Слова Христа напоминают нам, Les paroles de Jésus nous rappellent или же указывают ou bien nous montrent на духовную слепоту sur l'aveuglement spirituel и невежество et du fait qu'ils ne se тех reconnaissent pas. людей, которые творили это зло. Les gens qui faisaient ce mal, Даже не осознавая, какие могут быть разрушительные последствия. même ils ne comprenaient pas quelles pouvaient être les conséquences destructives. Отец, прости им, Père, pardonne-leur, ибо они не понимают, что они делают. car ils ne comprennent pas qu'est-ce qu'ils font. Простите меня, вопрос. Pardonnez-moi, une question. Палач, который берет гвоздь с молотком, Le soldat qui prend la pointe avec un marteau, который прибивает, qui est en train de crucifier, qui est en train de frapper sur нежели он не понимает, что он прибивает человека. Est-ce qu'il ne comprenait pas qu'il est en train de frapper sur une personne? Он понимает, Il конечно. comprenait, bien sûr.
Ludi katori jelili adjejde. Les gens qui ont partagé tiré au sort. Ani ne panimali sto ani chas kaka abnajali tulavie kaziali no yevo kaka manti I jelili ani ne panimali eta. Et quoi, ils ne comprenaient pas qu'en prenant ses habits, ils l'ont laissé nu et il était en train de partager son habit. Ils ne comprenaient pas cela. Daji sam facto ani jelili yevo aznachaj to ani panimali tsenos potamani signali eta. Même le fait qu'ils étaient en train de tirer au sort son habit montrait qu'ils comprenaient la valeur. Voilà pourquoi ils se partageaient ce manteau. Ludi katori gawarili drugik spasal spasi sam sibia ni ujani ani panimali shon spasal drugik ti per sam pasmoti satvari chuda tus ani panimali. Ceux qui disaient tu as sauvé d'autres personnes, sauve-toi toi-même. Ceux-là ils comprenaient que Jésus avait sauvé des gens. Voilà pourquoi ils disaient de la sorte. Akaki Isus moju gawarit ani neve da itu swali tvariat. Comment Jésus peut dire qu'il ne comprend pas ce qu'il fait? Kaki Isus moju gawarit ani nez nacho ni dila yut. Comment Jésus peut dire qu'il ne comprend pas ce qu'ils font? Etani prosa paver krasnie slava. C'est pas juste des paroles qui sont en superficie. Niet. Non. Daleko niet. Non. Daleko niet. Non. Veti slavak Dans ces jest paroles, glubina. il y a une profondeur. Drugimi slavami En d'autres- da возможно ani panimet no ani ne осознают до конца что они делают, какие могут быть последствия. Вот о чем речь идет. Oui, peut-être il comprend, mais il ne comprend pas jusqu'à la fin quelles peuvent être les conséquences de ce qu'il faisait. То есть не осознание, какими могут быть последствиями Il ne из-за comprenait их действия. Les conséquences qui pouvaient arriver par rapport à ce qu'il faisait maintenant. Вот что было. Voilà ce qui était là. Они понимали, что они Il делают. comprenait qu'est-ce qu'il Поэтому слова Христа не являются как бы попустительным. Да, ну, давайте, вы можете, ну, Господь, ну, как не понимают? Они не понимают. Они понимают. Voilà. Но только они не осознают, какие могут быть последствия. Voilà pourquoi les paroles de Jésus-Christ n'étaient pas seulement oui, ils en font, bon, on va laisser comme ça. Non, ils comprenaient qu'est-ce qu'il faisait, mais ils ne comprenaient pas c'était quoi les conséquences à venir. Такое бывает у нас. Ça arrive, Мы много какие-то действия совершаем. nous accomplissons Или certaines choses, делаем, ou nous faisons не des choses, понимая, nous comprenons или pas. же понимая, но не осознавая. où nous comprenons, mais nous ne reconnaissons pas. Есть разница между понимать Il y a une и différence. осознавать. Il y a comprendre et reconnaître. Эти слова напоминают, Ces paroles что rappellent часто que souvent, люди, les gens, так как и я человек, и ты человек, так, comme moi je suis un homme, toi aussi tu es un homme, значит, часто мы с вами, souvent nous tous ensemble, мы совершаем какие-то действия. nous accomplissons certaines actions И мы не представляем себе, какие они могут быть, какие они могут иметь разрушительные последствия. et nous ne comprenons pas ou bien nous ne reconnaissons pas quelles sont les conséquences destructives que ces actions peuvent avoir. Есть пример в Библии. Il y a des exemples dans la Bible. Посмотрим историю Иосифа. On va regarder l'histoire de Joseph. Мы эту историю знаем. Nous connaissons cette histoire Бытие. dans le livre de Genèse. Это один из сыновей Якова. C'est un des enfants de Jacob. Это были братьев, 12 братьев. C'était 12 frères. И у Иосифа было такое с раннего возраста, то есть у него были сны, пророческие сны, то есть и он был любим у отца. Et Joseph, depuis le bas âge, il avait des songes. Il était l'enfant aimé par son père. И по этой причине Et pour cette raison, братья возненавидели его. et les frères étaient en train de le jalouser. И однажды у них получилась возможность как бы от него избавиться. Ils ont eu la possibilité de se débarrasser de lui. Благо, они не убили его, но они продали его Une в bonne рабство. chose qu'ils l'ont pas tué, mais ils l'ont vendu. Они совершали поступок. Ils ont fait des actions. Oui. Да. Они совершили поступок. Ils ont agi, ils ont fait des choses. Но они не понимали, Mais ils ne comprenaient pas какими могут быть последствиями от того, что они сделали. quelles pouvaient être les conséquences de ce qu'ils faisaient maintenant. Для них они просто продали. Pour eux, ils ont juste vendu. Но в будущем мы читаем, Mais dans le futur, nous lisons что потом был голод. et que par la suite, il y avait la famine. Такой голод, что надо было просто найти пищу. И куда пищу найти? Надо было приехать в Египет. Une telle famine qu'il n'y avait pas à manger. Il fallait juste venir en Égypte pour chercher à manger.
yani tutapapadaut Et ils tombent là-bas. yani pakupaut itamuzi naye eti histoire to Achètent là-bas, to adno to verdus da moto insurance prichli Ils sont revenus à la maison. pas de stavili im tam kruz ku vadno mis mishke Dans un de leurs paniers katobila umlachi babrata et que le Benjamin avait, e fsio vzali fsio il a tout pris et les a pris. Venez, arrestavali ich on les a arrêtés. ik to prichol ik navesti vchurmo Et qui est venu les voir en prison? Iosef Joseph, katora ani pradale qui a été vendu par eux. papriglashali ikani kusha livsio ani udiviti na kakmutaki mutaki interesni churmi da karosha churma muta mu stradaya mpishnet dom atut muvchurmi inas korniat хорошо и как-то специально забота хорошо остаться в такой тюрьме. Que ici ils sont en prison, on s'occupe d'eux. Chez nous là-bas on ne donne pas à manger, mais si c'est une prison intéressante, ils donnent à Вас там manger. кушать нету, вы пришли, вас арестовали, и кормят за столом, там накрыли стол, вас обслуживают. Chez nous il n'y a pas à manger. Ici on a mal agi, on nous a mis en prison, mais on s'occupe de nous, on donne les bonnes conditions, on donne à manger. Но в конце концов, À la fin, Иосиф открылся братьям своим. Joseph s'est révélé à ses frères. Книга Бытие, Le livre de Genèse, 50 стих 20. chapitre 20, le verset 50, le verset 20. Написано, Il est écrit, Иосиф открылся братьям, и они испугались. Joseph s'est révélé à ses frères et ils ont eu peur. А почему они испугались? Pourquoi ils ont eu peur? Потому что они знали, что то, что мы делали, было неправильно. Parce qu'ils savaient que ce que nous faisons n'était pas bon. Они же понимали сразу. Ils comprenaient directement. Но Иосиф говорит, Mais Joseph leur dit, вы замышляли против меня зло, но Бог обратил это в добро. vous aviez pensé du mal contre moi, Dieu l'a pensé en bien. Слова Христа. Les paroles de Jésus. Прости, отче, ибо не ведают ли, не понимают, что делают. Père, pardonne-leur car ils ne savent pas ce qu'ils font. Но здесь мы видим, Ici, nous voyons братья, les frères, они продали своего брата тоже. ils ont vendu leur frère, Joseph. И когда Иосиф открылся им, Quand Joseph s'est révélé à eux, они понимали их действия. ils comprenaient comment ils avaient agi. Потому что прежде всего они даже отца обманули, что его растерзали. То есть видно, что ложь, одна ложь разжечь вторую ложь, и потом третью ложь, потом ложь разжечь ложь и Avant так ça, далее. ils ont dit au père comment il a été tué par un animal sauvage. Vous voyez comment un mensonge donne naissance à un deuxième, troisième, И они quatrième понимали. mensonge. Ils Но comprenaient. Иосиф говорит, Mais Joseph leur a dit, послушайте, écoutez-moi, послушайте. écoutez-moi. Оказывается, не вы сделали это. Il s'est passé que ce n'est pas vous qui l'a fait. Это Бог, C'est Dieu чтобы спасти нас от голода. pour nous sauver de la famille. Написано здесь C'est стих. écrit ici. Вы замешали против меня зло, но Бог обратил это в добро, чтобы сделать то, что теперь есть. Спасти жизнь великому числу людей. Vous aviez pensé du mal contre moi. Dieu l'a pensé en bien pour faire comme s'il en avait aujourd'hui, afin de conserver la vie à un grand peuple. Аллилуйя. Аллилуйя. Это был Божий план. C'était le plan de Dieu. Это был Божий план. C'est le plan de Но Dieu. говорит ли это, что Богу нравится тот факт, что они продали брата своего? Est-ce que cela veut dire que Dieu aime le fait qu'ils ont vendu leur frère? Означает ли это, что Бог одобряет тот факт, что они, фактически, на смерть? Est-ce que cela veut dire que Dieu a accordé ou bien accepté le fait qu'il l'a envoyé, on peut dire de façon factique, à la mort? Нет. Non. Но я хочу сказать, Mais je vais что le dire. Бог, суверенный Бог, Он может даже что-то плохое ради своего плана превратить во что-то доброе. Но при этом Он не одобряет то плохое, которое сделано. Et Dieu qui est souverain peut prendre ce qui a été fait du mal et le transformer en bien par rapport à son plan, mais en même temps, il n'apprécie pas, il n'agrée pas ce qui a été fait de mal. Амен. Amen. Амен. Amen. Поэтому Бог взял эту ситуацию. Parce que Dieu a Это был Его план, C'était son чтобы plan спасти их. pour les sauver. Бог взял, это плохая ситуация. Dieu a pris cette mauvaise situation. Знаете, вы savez, помните историю Vous vous rappelez l'histoire Самсона? de Samson? Из мертвого льва мед появился. Un lion qui est mort, le miel est sorti. Правильно, да? Из... Là, vous vous rappelez? Там был мертвый лев, потом пришел, увидел мед. Il est venu parce qu'il a vu. То есть, даже из чего-то плохого, который разрушено, Бог оттуда может вытащить мед. Même de quelque chose qui est mauvais, qui est détruit, Dieu peut faire sortir le miel de là.
Поэтому история Иосифа мы видим, L'histoire de Joseph, nous voyons что Бог взял эту ситуацию. que Dieu a pris cette situation. Вопрос. La question, Понимали ли est-ce qu'il comprenait братья, Les frères. что продавая Иосифа, qu'en vendant Joseph, когда-нибудь à un certain moment, он спасет нас? il va nous sauver? Нет. Non. То есть они понимали, что они делали, Il comprenait qu'est-ce qu'il faisait. но они не осознавали до конца, какие могут быть далеко идущие последствия. Il ne comprenait pas quelles sont les conséquences à venir qui Но в этой ситуации последствия были хорошими. Dans cette situation, Потому что les Бог conséquences решил étaient bonnes. использовать это, чтобы спасти. Dieu a décidé d'utiliser cette situation pour les sauver. Посмотрим другую историю On Ветхого va Завета. regarder une autre histoire. Израиль. Le peuple d'Israël. Бог вывел их из Египта. Dieu les a fait sortir de l'Égypte. И что же, тот же самый народ. Et qu'est-ce qui est passé? Le même peuple. Я узнаю некоторых из нас там, в этом народе. Et je reconnais chacun d'entre nous dans ce peuple, Некоторые. quelques-uns. Потому что есть люди, которые они всегда живут правильно, как нужно по Il Библии. y a des gens qui vivent d'habitude correctement comme А c'est есть la Bible. некоторые, Il y a d'autres, в которых я причисляю себе. là où moi aussi je me compte à l'intérieur, Где-то ропот, qui ont commencé à murmurer, где-то недовольство на Бога. qui ne sont pas en accord avec Я Dieu. себя причисляю вот к этой категории людей. Et je suis dans la catégorie de ces personnes. Бог вывел. Dieu les a fait sortir. Пожалуйста. S'il vous plaît. О, нам это пишет. О, если бы мы там кушали, там лук был и чеснок. Là-bas, on avait l'oignon. Классно было. Зачем Моисей нас вывел? Pourquoi Moïse, tu nous as fait sortir? Я так и чувствовал, Моисей. Я так и чувствовал. Я тебе не доверял тогда еще. Я просто пошел так, как бы уважать твою бороду. Je voulais juste respecter ta barbe. Но если бы знал, Mais si je savais, я что-то мне предчувствовал, я чувствовал. Ну, нам бы в Египте, а? nous en Égypte, Но там же вас били, mais là-bas on vous убивали. on vous tuait. Ну и что, по крайней мере, кушали лук. On mangeait au moins l'oignon. А добавок был, да, чеснок. Est-ce qu'on a ajouté? Oui, on a ajouté. C'était Лай. l'ail. То есть их действия, их реакция, их поступки, Et leur réaction, la manière dont ils agissaient, что они не осознавали, не понимали, что они делают. quoi, ils ne comprenaient pas ce qu'ils faisaient. Понимали. Ils comprenaient. Когда человек ропчит, он понимает, что я ропчу. Quand la personne est en train de murmurer, il comprend qu'il est en train de murmurer. Когда человек на Моисея там такими нехорошими словами обзывает его, он же понимает, что он Et говорит. quand une personne à Moïse dit pas de bonnes paroles, il comprend qu'est-ce qu'il est en train de dire, de mauvais mots. Хорошо бы нам умереть там, в Египте. Et c'était une bonne chose pour nous de mourir en Égypte. Ты понимаешь фразу, которую ты произносишь? Est-ce que tu comprends la phrase que То tu viens есть de тебе prononcer? лучше умереть там, чем жить здесь, где ты живешь. Pour toi, c'est mieux de mourir là-bas en Égypte que de vivre ici, là où tu es, en liberté. Но Non. это путь, C'est le chemin куда Бог вел их в que обетованную le Seigneur землю, les a conduits là-bas pour aller dans le peuple, dans la terre. терр промиз. Это было несколько дней просто. C'était seulement juste quelques jours. Но из-за Mais du fait de, из-за того, как они поступили, как они роптали, как они гневали Бога, comment путь ils ont agi, comment ils parlaient, comment ils murmuraient, comment ils méprisaient Dieu, le chemin, le temps, вместо нескольких дней, à la place de quelques jours, это заняло 40 лет. ça a pris 40 ans. То есть, Ça veut dire, опять, были, то есть, Господи, прости, они не ведают, что они творят. Да, они что-то творили, но они не понимали до конца, какими могут быть последствия. pardon-le, ils ne comprennent pas ce qu'ils font. Oui, ils ne comprennent pas, mais peut-être ils ne comprennent pas jusqu'à la fin quelles pouvaient être les conséquences dans le futur. В Новом Завете мы имеем историю, Dans le Nouveau Testament, nous avons l'histoire. потому что первый пример я взял. J'ai pris le premier exemple. Иосиф, это был хороший пример, да? Joseph, c'était un bon Ну, Бог exemple. превратил в такое спасение. Они домой вернулись там с мешками, как его, урожая, потом Avec les paniers, avec la все nourriture, хорошо. c'est une bonne chose. Но не всегда Mais ce n'est pas toujours наши действия nos actions. Бог превращает их во что-то хорошее. Dieu les transforme en quelque chose de bon. Бог суверенный. Dieu est souverain. Вы меня спросите, почему же
Vous allez me poser la question. On t'a может превратить, а тут может не превратить. Là-bas, il peut transformer la situation mauvaise en bonne, et ici, il ne peut pas le faire. Вы знаете Vous saviez прекрасно, что у меня есть ответ на это. que j'ai la réponse par rapport à Вы ça. знаете об этом? Vous connaissez. Почему? Pourquoi? Я не знаю. Je ne sais pas. Потому что Бог суверенный. Parce que Dieu est souverain. Есть пример в Новом Il Завете. y a un exemple dans le Nouveau Testament. Деяния 5 глава. Книга Деяний апостолов 5 глава. Actes des Apôtres, le chapitre 5. Анания и Сафир. Anana et Saphir. Библия говорит, что это люди, которые это была первая церковь. Et la Bible déclare que ce sont les gens de la première église. Они были в церкви. Ils étaient à l'église. Это были люди состоятельные. C'était des gens qui avaient une certaine... qui étaient riches. И они продали землю, ну что они продали, которая им принадлежала. Ils ont vendu la terre, une possession qu'ils avaient. И они какую-то сумму принесли в церковь. Et de ce qu'ils ont vendu, une portion de cette somme, ils ont apporté à l'église. Но когда они принесли это в церковь, Et quand ils ont apporté cela à l'église, Петр сказал, Pierre leur a dit, почему такая сумма? pourquoi une telle somme? Почему ты допустил в свое сердце мысль солгать Святому Духу? Pourquoi tu as permis dans ton cœur l'idée de mentir au Saint-Esprit? И 4 стих. Чем ты владел? Не твое ли было? Et il dit le 4e verset, ce que tu avais, ça ne t'appartenait pas? 4 стих, если можно вывесить. On peut mettre le 4e verset. Чем ты владел? Не твое ли было? И приобретенное продаже не в твоей ли власти находилось? Для чего ты положил это в сердце твоем? Ты солгал не человеком, а Богу. Et ce que tu as vendu ne te demeurait-elle pas? Et vendu n'était-elle pas à ton pouvoir? Comment t'es-tu proposé cette action dans ton cœur? Tu as menti aux hommes, mais à Dieu. Pas aux hommes. Они какое-то действие совершили. Eux, ils ont fait quelque chose. Я не говорю, если вы продавали там вещи, там все деньги приносили в церковь, я это не говорю. Просто в этой конкретной ситуации, после продажи, скорее всего, они обещали какую-то сумму, скорее всего. Поэтому, когда они приносят не то, что обещали, а другую. Je ne dis pas Я просто показываю. Vendez quelque chose et amenez l'argent à l'église. C'est pas ce que je suis en train de dire. Dans cet exemple, ils avaient une possession, ils ont vendu certainement, il y a une somme qu'ils avaient promis apporter, mais quand ils ont apporté, c'était pas la somme prévue. Потому что слова апостола об этом и говорят. То, что было, это же было ваше. Другими словами, зачем было обещать, если мы же вас насильно не забрали? Раз обещали, тогда исполняй. Il dit, mais ce que vous avez eu, est-ce que ça ne vous appartenait pas? C'était à votre pouvoir. Mais pourquoi vous avez promis une autre somme, vous avez apporté une autre? И когда жена пришла, то же самое, Quand la femme est venue, подтвердила, что именно такая сумма была. ça a confirmé И que c'était оба la même умерли. somme. Et les deux sont morts. Смотрите, Regardez, в этой ситуации dans cette situation, они не ведают, что они делают. Просто они не осознают, какими могут быть последствия играться с Богом. ils ne savaient pas qu'est-ce qu'ils ont fait et ils ne comprenaient pas la conséquence qui pouvait arriver en jouant avec Dieu de la sorte. Библия говорит, что они умерли. La Bible dit Они qu'ils пали sont без frappés. дыхания, так Ils написано. sont tombés sans respiration. C'est comme ça qu'ils ont écrit. То есть, Ça veut dire были действия, il y avait une action но никто из них, et personne d'entre eux никто не мог предположить, ne pouvait penser что такие последствия могут быть, совершая это действие. que ce genre de conséquences peut arriver en agissant de la sorte. Даже жена не знала об этом. Même la femme ne connaissait Потому что pas она пришла позже. parce qu'elle est venue. И если ей подсказать, что муж твой там уже Si on avait dit que ton mari est déjà là-bas, умер, то déjà она бы по-другому сказала. elle aurait parlé d'une autre manière. Но никто ей не дал возможность осознавать до конца. Personne ne l'a donné la compréhension ou bien la possibilité de reconnaître les conséquences qui peuvent arriver. Поэтому слова Христа, Voilà pourquoi les они paroles не de Jésus, ведают, ils ne они не comprennent понимают, что они творят. ils ne savent pas ce Не qu'ils font. означает, что они не понимают. Ça ne veut pas dire qu'ils ne То comprennent есть, pas. другими словами, эти слова, они очень глубокие. En То d'autres есть, mots, ces они не paroles sont понимают Ils ne духовные comprennent pas. последствия того, что может быть. Les conséquences qui peuvent arriver. Амин. Amen. Но повторяю, Je répète, Бог остается Богом, Dieu demeure Dieu и Он суверенен. et il est souverain.
Он может из любой ситуации, Il peut de n'importe quelle situation, хоть из плохой, même d'une хоть mauvaise из хорошей, même d'une bonne situation, превратить, как он хочет. changer, transformer comme il veut. Но мы с Mais вами vous et moi, должны задуматься о своих поступках. nous devons penser à nos actions, à notre manière d'agir. Поэтому Христос здесь, Voilà pourquoi Jésus-Christ ici, в этих словах, dans ses paroles, Он просит Отца, il demande au Père чтобы Бог простил. que Dieu pardonne. Да. Oui. Но вопрос такой. Mais la question qu'on peut se poser, Иногда бывает так, parfois il arrive что люди, que les gens, и нам с вами как раз нужно понимать это, et vous et moi, nous devons comprendre. совершая какие-то поступки, Et quand nous agissons d'une certaine manière, и правда, et en и vérité, в правде et dans la vérité, не осознают, какие могут быть последствия. nous ne reconnaissons pas, ou bien nous ne connaissons pas quelles sont les conséquences qui peuvent arriver. То есть вот, есть иногда некоторые поступки, правда, человек это совершает, он просто не может представить, какими могут быть последствия. Ну, Parfois, как, il y a de ces conséquences qui последствия. arrivent quand une personne agit, il ne sait même pas quel genre de conséquences qui peut lui arriver. Поэтому нам это нужно понимать. C'est pourquoi nous devons le comprendre. Нам это нужно понимать, Nous devons le что когда человек Quand une какой-то personne поступок совершил, qui a accompli возможно, оно une action, плохое, peut-être une mauvaise нет action. разницы. Il n'y a pas de différence. Вполне возможно, Certaines- что человек не до конца еще осознает, что происходит. Personne ne comprend pas jusqu'à la fin qu'est-ce qui se passe. Возможно, он как за туманом виде, как сказать, ну, не то, что вне себя, да, но он не осознает, я не знаю, как сказать, он как бы в заблуждении, по-христианскому мы говорим, это в заблуждении. Il n'est pas dans la compréhension de ce qu'il est en train de faire. Он делает что-то, Il fait quelque chose, но он не понимает до конца, il ne comprend pas jusqu'à la fin. что в этом, что я делаю, есть великое зло. Il y a un méchant ou bien un mal qui est à l'intérieur de ce que je fais. Да, такое бывает. Oui, cela arrive souvent. Поступки людей, Les actions ou bien la manière d'agir, хотя являются грехами, ça peut être des péchés, не всегда являются результатом осознанного выбора их. n'est pas toujours le résultat d'un choix qui a été fait de façon qui reconnaît cela. Что они все взвесили, все, не всегда. Есть момент, когда человек какой-то поступок совершил, но не до конца он... Il y a des moments où la personne a agi, a fait quelque chose, mais lui jusqu'à la fin il n'a pas compris quelles sont les conséquences qui peuvent en découler. И даже когда мы с вами думаем, что мы поступили правильно, Même quand vous et moi que nous pensons nous avons bien agi, всегда есть место il неизвестности. y a toujours une place, une partie de l'inconnu. Всегда есть место Il y a неизвестности. toujours une partie. Место для Бога всегда есть в этом. Il y a toujours la place de Dieu là. Поэтому очень важно Voilà pourquoi c'est нам с вами vous et moi быть на страже своих мыслей. et d'être de faire attentif à nos pensées. Потому что поступки – это же результат наших мыслей. Parce que les actions, c'est le résultat de nos pensées. Амин. Amen. Поступки – это результат наших мыслей. Les actions, c'est les résultats de nos pensées. Поэтому нам нужно быть Nous внимательными devons être attentifs к своим мыслям. à nos pensées. В Ефесянам 4, 27 стих написано. D'Éphésiens 4, le chapitre 4, le verset 27 est écrit: Не давайте место дьяволу. ne donnez pas occasion au diable. Не давайте место дьяволу. Ne donnez pas occasion au diable. Потому что наши действия – это результат того, что мы делаем. Notre action, c'est le résultat de ce que nous faisons. А то, что мы делаем, это результат того, что мы приняли в своем разуме. Ce que nous faisons, c'est le résultat de ce que nous avons conclu d'agir dans notre intelligence. И смотрите, что написано в Филиппийцам 4:8. Et regardez ce qui est écrit dans Philippiens, le chapitre 4, 4, verset 8. verset 8. Филиппийцам 4:8. Philippiens 4, 8. О, братья, что только истина, что только честно, что только праведно, что только чисто, что только любезно, что только добродетельно, что только похвально, о том помышляйте. Au reste, frères, toutes les choses qui sont vraies, toutes les choses qui sont vénérables, toutes les choses qui sont justes, toutes les choses qui sont pures,
toutes les choses qui sont aimables, toutes les choses qui sont de bonne renommée, s'il y a quelques vertus et quelques louanges, et que ces choses occupent vos pensées. Drugimi slovami, En d'autres mots, prostym przewodem d'une traduction simple, filtrujecie to, o czym wy думаете. filtrez tout ce dont vous pensez. Amen. Amen. Чтобы они не стали действиями. Et que cela ne devienne pas des actions. Потому что любые действия будут какие-то последствия иметь. Parce que s'il y a une action, il va y avoir des conséquences. Но последствия могут быть хорошими. Les conséquences peuvent Потому être что bonnes. слово последствия, оно у нас уже имеет такую коннотацию, ну, негативно всегда. Parce que le mot conséquence en a déjà une connotation négative. То есть есть какой-то результат, Mais il y a parfois des который может résultats. быть негативный или позитивный. Ça peut être négatif comme ça peut être positif. Но любое действие Mais n'importe quelle всегда action a toujours, производит какой-то результат. donne toujours un résultat. Но для того, чтобы действие было, Et pour qu'il y ait des actions, мы думаем. nous pensons. Поэтому нужно фильтровать то, о чем мы думаем. Voilà pourquoi nous devons filtrer ce sur quoi nous pensons. Поэтому нам не нужно давать место дьяволу. Nous ne devons pas donner la place Прежде всего в наших мыслях. dans nos pensées. И Библия говорит в Римлянам 12 главе. Et la Bible déclare dans Romains 12, Первый, второй стих, что мы обновляли свой разум, мы обновлялись. premier 2, que nous renouvelons notre intelligence. Поэтому для того, чтобы помочь себе, мне правильно думать, Voilà pourquoi pour t'aider, toi et moi, pour bien penser, нам нужно пребывать в Слове Божьем. nous devons être demeurés dans la parole de Dieu, Размышляя над Словом, de maîtriser ou bien читая Слово, de lire la parole, проводить время, читая Слово. de passer le temps en Потому lisant что la parole. та площадь, в кавычках, которая есть у нас в нашем разуме, Parce que cette superficie qui est à l'intérieur dans notre... то, что у нас там есть уже, Ce qui est déjà à l'intérieur, нам нужно выбивать. nous avons besoin de le faire sortir. Но как выбивать? Comment le faire sortir? Принося другое хорошее, мы выбиваем, отталкиваем то, что было там плохое. Quand nous apportons la bonne information, la nouvelle, et nous faisons sortir la mauvaise qui était là. Amen. Amen. Амен. Амен. Нам нужно обновляться. Nous avons besoin d'être renouvelés. Поэтому контролировать свои мысли, фильтровать. Voilà То есть pourquoi contrôle tes до pensées. тех пор, пока они еще мысли, Tant que c'est encore des pensées, есть победа. il y a la victoire. Но когда только эта мысль превращается уже в какое-то решение, которое ты хочешь совершить, или я хочу совершить, Et quand cette pensée se transforme en une action ou bien une décision que je veux accomplir, mais tu veux accomplir, то мы уже на грани совершения конкретного действия. nous sommes déjà sur le point d'accomplir une action. И действие, Et l'action, любое действие, n'importe quelle action, любое действие, n'importe quelle action, есть всегда результат. il y a toujours des résultats. Есть всегда результат. Il y a toujours le résultat. Поэтому нам нужно мысли, контролировать свои мысли. Voilà pourquoi nous devons contrôler nos pensées. Есть Дух Святой для этого, Il y a le Saint-Esprit который помогает нам. qui nous aide. Когда мы читаем Слово, Quand nous lisons la когда мы размышляем над Словом, quand nous sommes мы en просим train de помощь méditer la Святого parole, Духа. et nous demander l'aide du Когда Saint-Esprit. плохие мысли приходят, Quand les mauvaises pensées мы arrivent, молимся, nous prions мы противостоим этим мыслям et nous nous mettons en opposition à ces верой своей. par notre foi. И если у тебя есть обетование, это Слово Божье, которое имеет отношение к этому, ты можешь взять эти местописания просто противостоять, как Иисус противостоял дьяволу во время искушения Et si в tu as des пустыне. promesses, tu as la parole de Dieu qui t'avait donnée, tu peux de cette façon te mettre contre le diable en utilisant cette parole que tu as comme Jésus. Принцип тот же самый. C'est le même principe. Христос показал принцип. Jésus a montré le principe. Через Слово À противостоять. travers de la parole, Но если у тебя ничего конкретного нету, il n'y a pas d'autre chose qui est enfermée. у тебя нет конкретного слова против конкретной ситуации, Tu n'as pas une parole concrète par rapport à une situation concrète. ты просто можешь говорить, дьявол ушел от меня, вот. Tu peux dire au diable, quitte de Молись просто. Я не даю тебе места над моими мыслями. Dis, je te donne pas la place dans mes Я не даю тебе власть над моими мыслями. je te donne pas le Я pouvoir противостою тебя. et je te résiste Именем Христа. au nom de Jésus. Именем Христа. Я не совершу то, что ты меня просишь, я совершу то, что Бог хочет. Je ne vais pas faire ce que tu me demandes de faire, mais je vais faire ce que Dieu veut. Я могу принять это решение. Je peux prendre cette Повторяю, décision, je le paye. есть Дух Святой, который Il y a le помогает нам. Saint-Esprit qui nous aide. Есть Дух Святой. Il y a le Saint-Esprit. Есть Дух Святой. Il y a le Saint-Esprit. Поэтому, когда ты читаешь, Quand tu lis, когда ты молишься, quand tu pries, не бойся, думаешь, Не такая ситуация, я скоро распадал в этом грехе. il y a une situation, je vais tomber dans le péché. Ничего страшного. Et rien de mauvais. Проси помощь. Demande de l'aide. Будь искренен. Sois Будь честен сам собой. Sois juste. Проси помощь у Бога. Demande Проси l'aide à помощь Dieu. у Святого Духа. Demande l'aide Дух du Святой, Saint-Esprit. помоги мне. Et Saint-Esprit, Я не знаю, как быть. Je ne sais Я pas уже не comment знаю, agir. как молиться. Je ne sais pas Я comment уже молился молитвой J'ai прощения, prié молитвой благодарения. la prière Я de
Papo lukatal sa malitva mi. J'ai déjà Yana kaleni buil. Ya malitva lioja. J'ai dormi, j'ai prié. Yani zai kak malitsa. Je ne sais pas comment prier. Abok tu eskajet. Je te dirai. Sin moi. Mon fils, Doch maya. ma fille, Prosta malis. prie seulement. Bien système. Son système, Od serca. de ton cœur. Amen. Amen. Bien système. Sans le système. Prosta od serca. Seulement prie. Malis. Prie. Malis. Prie. I ver bogu. Et crois en Dieu. Što Bog da silo. Et que Dieu va te donner I la Bog da force. silo. Et Dieu te donnera la Ja, force. ite ja gavru i Bog dast silo. Et je te dis que Dieu te donnera No la ja force. gavru неправильно. Je ne dis pas très Я говорю неправильно. Je dis pas Потому что Бог уже дал силу. Parce que Dieu a déjà donné la puissance et la force. В тебе Дух Святой. En toi, il y a Во le мне Saint-Esprit. Дух Святой. En moi, il y a le Saint-Esprit. Поэтому, когда мы падаем, когда мы спотыкаемся, когда мы примем неверные решения, вопрос не в Боге, вопрос не в Святом Духе, вопрос в нас. Вопрос в нас. Но и пойми одно также, что воля Божья не чтобы ты умер. Потому что Бог, Библия говорит нам, что Бог, Он терпит даже грешника, не желая, чтобы тот пошел в ад, не умер, не погиб. Тем более ты его ребенок. Воля Божья, Бог хочет, чтобы ты даже падая, поднимался всегда. Et que tu te révèles toujours. Есть Дух Святой для Il y a этого. le Saint-Esprit pour cela. Есть Дух Святой. Il y a le Saint-Esprit. У тебя есть Дух Tu as Святой. le Saint-Esprit. У меня есть Дух J'ai Святой. le Saint-Esprit. У нас есть Дух Nous avons Святой. le Saint-Esprit. Не бойся. N'aie pas peur. Не бойся. N'aie pas peur. Встань. Валяйся, встань. Mets-toi, tu t'es par terre. Встань. Mets-toi debout. И снова иди в Et бой. encore, vas-y. vers- И снова иди в бой. Et encore, vas-y. Не сдавайся. Ne laisse pas l'occasion pour aller te battre. Амин. Amen. Поэтому ты должен обновлять разум. Voilà pourquoi tu dois renouveler. Проводить время в de молитве. passer le temps dans la prière. Амин. Amen. Приучай себя к молитве. Tu dois Приучай apprendre. себя к молитве. Tu dois Даже если не нравится, начинай 5-10 минут. Même si tu n'aimes pas, Я tu тебе не говорю, commences возьми там час молись. Я это не говорю. Je ne dis pas prends 1 heure de prière. Я говорю, начинай. Je dis comprends. Просто comment la- начинай. Juste Как-нибудь начинай. commence à prier. Как-нибудь начинай. Commence à prier. И ты сам увидишь перемены. Toi-même, tu verras les changements. Амин. Amen. Потому что есть благодать Божья. Parce qu'il y a la grâce de Dieu Есть благодать Il y a Божья, la grâce de Dieu которая есть в твоей жизни. qui est dans ta vie, Есть в моей жизни. qui est dans ma vie, Ты часть церкви. et qui est une partie de l'Église. Также dans la будь même- в общении с другими братьями и сестрами Et tu es твоими. en communion avec les autres frères et sœurs. Не будь изолированным Ne христианином. sois pas un chrétien qui est isolé. Общайся с другими верующими. Tu dois être en communion avec d'autres chrétiens. Общайся с другими верующими. Tu dois être en communion avec К d'autres. общению мы призваны. Et nous sommes appelés à la communion. Мы призваны к общению. Nous sommes appelés à la communion. Амин. Amen. Будь частью тела Христова. Sois une partie du corps du Christ. Принимай участие в вечере. Tu dois prendre part à la table du Seigneur. То есть у тебя и у меня есть столько рычагов Toi et moi, on a tellement les manières, les ressources для того, чтобы противостоять, для того, чтобы жить полноценной христианской жизнью победоносно. pour résister et vivre une vie chrétienne dans la victoire. Амин. Amen. Амин. Amen. Амин. Amen. Иисус говорит, Jésus dit, Отец, Père. прости им, pardonne-leur, ибо они не понимают, что они car делают. ils ne savent pas ce qu'ils font. Это глубокие слова Христа, Ce sont des paroles de Jésus-Christ qui sont prononcées которые en показывают profondeur, его сердце. qui montrent son cœur, Сердце, которое полно любви. le cœur qui est rempli d'amour, Сердце, которое полное le сострадания. cœur qui est rempli de la Он на compassion. них смотрит. Il les regarde. Он говорит, он на них смотрит. Il les regarde. И там сказать, ты, бей его, Il бей. dit, toi, lui, frappe-le. Иисус на frappe-le. него смотрит. Jésus le regarde. Если бы ты понимал, что ты делал. Si tu comprenais ce que tu es en train de faire. И до сих пор Et jusqu'à présent. эти слова не только к тем, которые там были на кресте. Et ces paroles, ce n'est pas juste à ceux qui étaient là-bas à la croix. Или вокруг креста. Ou bien autour de la croix. Нет. Non. Эти слова и к нам сегодня. Et les paroles sont adressées également И à nous если бы люди сегодня aujourd'hui. Et si les gens aujourd'hui, в этом мире dans ce monde, осознавали их решение не принимать Христа, reconnaissaient leur décision de ne pas recevoir Jésus-Christ, они просто не верят, что они творят, что они отказываются от Христа. ils ne comprennent même pas pourquoi ils refusent. Они не понимают, какими могут быть Ils последствия. ne comprennent pas quelles sont les conséquences qui peuvent être.
Они не Ils понимают. ne comprennent pas. Поэтому мы с тобой Voilà pourquoi toi et мы moi, должны прощать. nous devons pardonner. Ты призван прощать. Tu es appelé И я à призван pardonner. прощать. Je suis appelé à pardonner. Люди Les gens будут обижать тебя. vont te faire du mal. Будут люди обижать меня. Les gens vont me faire du mal. Я тебя буду обижать. Je vais te faire du mal. Ты меня будешь обижать. Не, ты нет. Хорошо, я тебя буду обижать. Moi, je vais te faire du tort. Хорошо, Давид тоже тебя будет обижать. David aussi va te faire du tort. Но Валерий тоже будет тебя обижать. Valère aussi va te faire du tort. Но Света, да, она точно будет обижать. C'est certainement. Но ты, чтобы ты меня обидел, Et toi, pour que tu puisses me faire du tort. вы что? Quoi, tu penses? Нет. Non. Мы все Nous tous, друг друга обижаем. nous pouvons faire du tort l'un à l'autre. Мы все Nous tous, где-то спотыкаемся. quelque part, on peut tomber. Мы все Nous tous, согрешаем. nous péchons. Кто без греха, Qui est sans péché, тот лжец. et celui-là, c'est un menteur. Но вопрос, La question, оставаться ли в этом? est-ce qu'il faut demeurer dans cela? Нет. Non, Нет. non, Нет. Но. Не нужно в этом on оставаться. n'a pas besoin de demeurer dans cela. Иисус молится. Jésus prie, Это любовь. c'est l'amour. Отец, прости им. Père, pardonne-leur. Можем ли мы с тобой Est-ce que toi et moi, on peut сказать, Отец, dire, Père, прости тех, которые обижают меня? pardonne ceux qui me font du tort. Могу ли я сказать, Боже, прости тех, которые меня обидели? Est-ce que je peux pardonner ceux qui m'ont offensé? Иисус показал любовь на кресте, Jésus a montré l'amour sur la croix. продолжая служить. Continuez à servir. Отец, Père, прости им. pardonne-leur. Они сняли с меня одежды. Ils ont enlevé de moi les habits. Я вижу их, Je les vois. как они там уже делят. Comment Мою. ils sont en train de tirer au sort mes habits. Прости им. Pardonne-leur. И тот еще гвоздь бьет, еще поправляет гвоздь, чтобы хорошо взошло. Et celui qui est en train de frapper, qui est en train de clouer sur la main, arrange encore le clou pour bien enfoncer. Отец, Père, и его прости. et lui aussi, pardonne-le. Я не думаю, что кто-то из нас с тобой понес больше страданий, чем Иисус понес на кресте, чтобы не простить кого-то другого. Personne ici n'a eu à supporter autant de douleur comme Jésus-Christ pour ne pas pardonner celui qui t'a fait du tort, Чтобы кого-то не простить. pour ne pas pardonner celui qui t'a offensé. Мы призваны Nous sommes appelés прощать. à pardonner. Ты призван прощать. Tu es appelé à Христос pardonner. показал пример. Jésus a montré l'exemple. Это не было только теория. Ce n'est pas juste la théorie Прости им. de les pardonner. Он и служил Et одновременно. il les a servis en même temps. Будучи на кресте, Étant sur la croix, он говорит, мать, женщина, вот твой ребенок. femme, regarde ton enfant. Ребенок, вот твоя мама теперь. Enfant, regarde maintenant ta mère. То есть он также, это не теория, также практически он показал эту любовь. Ce n'est pas une théorie. De façon pratique, il a également montré cet amour. Поймите, Comprends. нам нужно понимать, Nous devons comprendre. мы не всегда осознаем, Nous ne comprenons pas toujours что некоторые наши поступки, que certaines некоторые de nos наши actions, действия certains de nos activités могут que nous быть, иметь faisons такие последствия разрушительные. vont avoir de telles conséquences destructives. Мы видим, Nous voyons что Иуда, que Judas, он не осознавал до конца, il ne comprenait pas jusqu'à la fin потому что он продал, parce qu'il a vendu. он думал, что ну, продам, ну, возьмите его все. Il dit qu'il pensait que j'ai vendu, on va le prendre. C'est tout. Потом, когда пришло понимание, Et quand la compréhension est venue, просто меня просто использовали. il dit, oh, on m'a utilisé. Я продал невинного человека. Et j'ai vendu une personne innocente. Как? Comment? Он взял эти деньги, Il a pris cet argent. опять к ним Il пришел. est venu encore les voir. Пожалуйста, возьмите ваши Il dit, деньги. prenez votre argent, Верните его. remettez-le. Да, дорогой, мы тебя использовали, хватит Il с dit, тебя. nous t'avons utilisé, ça suffit. Но он не покаялся после Mais этого. lui, il ne s'est pas repenti. Написано, он раскаялся, это сожалеет.
no ni pakayat. Il dit que Pakayat est peut-être richeni astavit i pavernutsa. il ne s'est pas repenti, mais il était désolé par rapport à cela. On raskerza ita pos sajalet. Sajalet no ni ti dashi do pakayani. Il était seulement désolé, mais il n'est pas. Nastashe pakayani na chinata saraskayani. Et la vraie repentance commence par la désolation. Когда мы сожалеем об этом, Quand nous sommes désolés de ce qui s'est но passé. потом мы идем дальше, Et par la suite, принимаем nous решение continuons. оставить, не делать. Et nous prenons la décision d'arrêter de ne Это pas есть agir. покаяние. Et c'est ça la И repentance. Иуда раскаялся и пошел повесился. Judas ne s'est pas repenti, mais Петр имеет такую ситуацию, он покаялся и остался. Pierre avait cette situation, il s'est repenti et il est demeuré. Амен. Amen. Итак, Et voilà, наши действия, nos actions, слова Христа. les paroles de Jésus-Christ. Отец, Père, прости им, pardonne-leur ибо Car не понимают, ils ne savent что они делают. ce qu'ils font. Давайте встанем все вместе. Mettons-nous debout ensemble. Аллилуйя. Alléluia. Отец, прости. Père, pardonne. Отец, прости. Père, pardonne. Ставьте этот стих, пожалуйста, на экране. Mettez ce verset à l'écran, s'il vous plaît. Прости. Или название проповеди ставьте просто. Вот. Прости, ибо mettez la они prédication. не понимают, что они делают. Pardonne, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Они не понимают, что они делают. Ils ne comprennent pas ce qu'ils font. Не, они понимали. Oui, ils comprenaient. Они просто не осознавали, Ils ne reconnaissaient pas. какие последствия могут Quelles быть. sont les conséquences qui Вот peuvent о чем. arriver. Поэтому Христос настолько любит, Voilà pourquoi Jésus настолько il nous aime любит нас. tellement, il nous aime Он просит tellement. Отца, хотя они и не понимают последствия, я прошу, прости их. Ils ne comprennent pas les conséquences. Je demande de les pardonner. Я прошу, прости их, Je demande Отец. de les pardonner. Прости их. Pardonne-les. Брат мой, сестра моя, Ma soeur, mon если frère. Христос молился за тебя, Si Jésus-Christ a prié потому что в этой молитве Христа dans cette prière de не Jésus-Christ, только те люди, которые там были, pas juste les gens qui étaient и là-bas, ты включен в этой et молитве. toi aussi tu es inclus dans cette prière. Прости, Pardonne. прости их. Pardonne-leur. Отец, Père, прости Приска. pardonne Prisca. Отец, Père, прости Свету. pardonne Sveta. Отец, Père, прости Галину. Père, pardonne Galina. Отец, прости Тимура. Отец, Пер, прости Давида. Тимур. Отец, прости Роланда. Pardonne. Вот о чем была речь. Voici de quoi on parlait. Отец, Père, прости. pardonne. Это не только важно, что мы это слышали, мы радовались. Pas juste important que nous entendons cela. Bible et que говорит nous sommes нам. en joie. La Bible déclare, Что мы должны брать пример с Христа. nous devons prendre l'exemple de Jésus-Christ. Чтобы мы тоже были способными. Que nous puissions être également capables, Но не только быть способными, pas juste être capables, но быть готовыми mais d'être prêts сказать: de dire, Бог, прости. Dieu pardonne. Мою сестру Елену, она меня обидела. Ma soeur Elena, elle m'a offensé. Чтобы я мог быть готов Que сказать je об этом. puisse être Прости ее, она меня обидела. de la part du Père, pardonne parce qu'elle m'a offensé. Прости мою сестру Валеру, она меня обидела. Pardonne ma soeur Valérie parce qu'elle m'a offensé. О чем это говорит? De quoi cela veut dire? Это говорит об исцелении взаимоотношений между людьми. On parle de la guérison de la relation entre les humains. Амен. Amen. Исцеление. La guérison. Потому что там, где прощение, Là où il y a le pardon, там исцеление. là-bas il y a la guérison. Аллилуйя. Alléluia. Там, где прощение, Là où il y a la там pardon, исцеление. là-bas il y a la guérison. И давайте немножко помолимся. Et nous allons prier. Просто молись за Prie себя. pour toi-même. Молись. Prie. Боже, научи меня прощать так, как Ты прощал. Dieu, aide-moi, apprends-moi à pardonner comme toi tu pardonnes. Научи меня. Apprends-moi. Я хочу простить, Je veux pardonner. но не могу. Je ne peux pas. Я хочу, Je veux, но не mais получается. ça n'arrive pas. И, Господь, я это не скрываю от Тебя. Seigneur, je te fais pas cela. Ты это видишь. Tu vois cela. Что есть желание, Il y a le désir. но не могу. Non, je ne peux pas. Есть желание. Il y a le désir. Дух Святой, Saint-Esprit, Ты можешь tu peux это каменистое сердце превратить в плотяное снова. changer ce cœur qui est en pierre. Un cœur Ты qui можешь изменить мое сердце, peut Господь. changer mon cœur, Seigneur. Ты можешь изменить меня. Tu peux me changer. Как бы не обидели, Господи Боже. Peu importe comment ils ont offensé. Как бы не делали против меня. Peu importe ce Что qu'ils бы ни feront contre говорили. moi. Peu importe ce qu'ils vont Господь, Ты dire. даст мне силу Seigneur, tu простить. vas me donner la force de aller plus. Cela. Ты дашь мне силу Tu простить. me donneras la force de И pardonner. Ты уже даешь силу Et tu простить. me donnes déjà la force de pardonner. Поэтому я отрекаюсь, я отказываюсь от этого зла, который внутри меня. Et je refuse de ce mal qui est à l'intérieur de moi. Я отрекаюсь. Je le refuse.
atie этих тюрем, в которых я закрыл этих людей. de ces prisons, là où j'ai enfermé ces personnes. Потому что непрощение – это тюрьма, в которой я храню человека. Le manque de pardon, c'est une prison là où je garde une personne. Боже, Dieu, пожалуйста, s'il te plaît, помоги мне простить. aide-moi de pardonner. Помоги. Aide-moi. Я хочу простить. Je veux pardonner. Я хочу простить. Je veux pardonner. Боже, помоги, я хочу Aide, простить. je veux pardonner. Я хочу простить. Je veux pardonner. Хочу. Не могу, но хочу. Je veux, mais je ne peux pas. Я падаю пред Тобой, Je Господь. tombe devant toi. Я падаю пред Тобой. Je tombe devant toi. О, Боже! Oh Dieu, О, Боже! Oh, Dieu. Измени меня! change-moi. Измени мое сердце! Change mon cœur. Измени меня, Господь! Change-moi, Измени! Change. Я не хочу ходить с Je ne непрощением. veux pas marcher avec le manque. Я молюсь о том, что мое сердце было Que чистое. mon cœur soit pur. Я молюсь, Господь, Je prie, как Ты Seigneur. молился. Comment prier? Отец, прости! Comme tu as prié Человек поступает так. pour agir. Человек так поступил. La personne a dit Да, сейчас такие последствия. Oui, Но человек не осознавал, какие могут последствия. Он до конца не осознавал. До конца не осознавал. Боже, прости его. Pardonne-le. Прости его. Pardonne-le. Прости. Pardonne-le. Дорогие, Bien-aimé, нам нужно молиться. nous avons besoin de Молиться об этом. prier par Чтобы rapport à просто cela. Бог менял наши сердца. Change notre Сердце чистое сотвори во мне. cœur pur. Crée en moi. Да, сотвори это новое, это чистое сердце. Сотвори, сотвори это сердце. Сотвори это сердце чистое. О Боже, я хочу прощать. Je veux pardonner. Я хочу прощать, Je veux pardonner. потому что я знаю. Parce que je sais. Даже Писание говорит, Même les Écritures déclarent. если мы не прощаем, Si nous ne pardonnons pas, то и Отец Небесный не простит et нам le наши Père Céleste согрешения. ne veut pas nous pardonner nos péchés. Но мы прощаем Mais nous pardonnons. не из-за этого, C'est pas pour ça. из-за этого страха, нет. Non, c'est pas pour cette crainte. Хотя мы видим это написано. Bien que nous voyons que cela est Мы écrit, прощаем, nous pardonnons потому что это жизнь Христа. parce que c'est la vie. И Библия говорит нам, что нам нужно брать пример с Христа. Nous devons prendre l'exemple de Jésus-Christ. А почему я знаю, что тот того не простил? Pourquoi je sais que celui-là n'a pas pardonné? А он служитель. Il est sincère. А он такой. Почему? Pourquoi? Служитель, да, он пример, но главный это Христос. Oui, c'est un exemple, mais ce qui est important, c'est Jésus-Christ. Как Христос поступал? Comment Jésus a agi. Что Христос учил? Чему он учил? Jésus a enseigné. Что он говорил тебе? Qu'est-ce qu'il t'a dit? Что написано? Qu'est-ce qui est écrit? Что мы брали пример с Него. Que nous prenons l'exemple. Слава Богу за служителей. Gloire à Dieu. Слава Богу за каждого из них. Ce gloire à Dieu pour chaque Величайший пример это Христос. grand exemple, c'est Jésus-Christ. Чему тебя Христос учит? Qu'est-ce que Jésus t'enseigne? Чему меня Христос учит? Qu'est-ce que Jésus m'enseigne? Чтобы мы прощали. Que nous pardonnons. Прощайте друг друга. Pardonnez les uns. Если вы что-то имеете на кого-то, Si nous avons quelque chose contre qui que ce soit, прощайте друг друга. pardonnez les uns. Прощайте друг друга. Pardonnez les uns les autres. Ну теперь, если я простил человека, Si j'ai pardonné une personne, или же я попросил прощения, ou bien j'ai demandé pardon, да, потому что прощайте, я говорю о том человеке, который поймет, что обидели. Но если ты, как христианин, осознаешь, что ты обидел, ты осознаешь твой поступок, иди первый тогда попроси прощения. et si toi comme chrétien tu reconnais que tu as fait du tort ou bien tu as offensé une personne, va toi le premier et demande pardon. Библия говорит об этом принципе, La Bible что если parle ты стоишь Et si в молитве, et dans la prière, и ты начнешь молиться, Et tu commences и à ты prier. вспомнишь, что Et ты tu имеешь te что rappelles. брат твой имеет против тебя, не то, что que ты. ton frère a quelque chose contre toi, pas toi qui as contre lui, А тем более, когда ты имеешь. contre toi tu as quelque chose contre lui, Иди примири с ним. va, fais la paix avec lui. Потому что примирение, Parce que faire покаяние, la repentance, или когда я прошу прощения у кого-то, et quand je demande pardon, или когда я кого-то прощаю, et quand je pardonne quelqu'un, оно приносит исцеление. ça apporte la guérison. Оно приносит исцеление. Ça apporte la guérison. И когда мы стоим здесь, Quand nous sommes на вечере, мы говорим, Seigneur, кровью Христа я исцелен. nous disons par le sang de Ранами Христа я исцелен. par les merci de Jésus-Christ, je suis guéri. И при этом тут Et dans le cœur, en ce moment, связка ключей в кармане. c'est comme si tu as les clés dans la poche. Связка ключей в кармане. Tu as les clés dans la poche. Все комнаты там закрыты, там с заключенными. Et toutes les chambres avec... Вы понимаете, о чем я говорю? Вы понимаете образ? Vous comprenez de quoi je Связка parle? ключей в кармане у тебя.
Et vous avez tous les clés dans la poche. Et tam, Et là-bas, turmi zakriti. les prisons sont fermées. Ni kavuni atpustiv. Il n'y a personne que tu as relâché. Akakom iseleni yajdu. De quelle guérison j'attends? Hallelujah, Господь, спасибо тебе. Merci. Благодарим тебя, Je te Господь, remercie, Seigneur, за твое слово. pour ta parole. Да, Господь. Oui, Seigneur. И мы хотим говорить, Боже, прости, Dis, Seigneur, pardon. прости, Pardon. прости нас, Pardonne-nous. что мы держали в непрощении Et que nous avons gardé le manque de pardon. внутри себя. Nous avons gardé Но le также мы просим, Господь, Nous te demandons, Seigneur, прости pardonne. тех, которые обижали нас или обижают нас. Ou bien ceux qui nous offensent, Прости, Господь, прости их, pardonne-leur. прости их, Pardonne-leur. прости их. Pardonne-leur. Ибо и я, Et bien, moi, и мы также et nous également, нуждаемся nous avons в besoin том, чтобы ты простил нас. Faites que tu nous pardonnes. И мы Et nous, хотим поступить nous voulons agir по образу Христа. à l'exemple de Jésus-Christ. Он попросил, чтобы ты простил всех, Il a demandé которые que tu puisses pardonner и палачи, и те, которые оскорбляли, и те, которые подписали приговор, и всех, он всех простил. Il a demandé et il a tout pardonné. И он ходатайствовал за них. Et il prie pour eux. О, Господь, Oh, спасибо тебе. Seigneur, merci. Благодарим тебя, Nous te Господь. remercions. Благодарим тебя. Nous te remercions. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Сотвори во мне и твоей Аллилуйя. Служители, можете выйти. Serviteur peut venir. сердце чистое, сотвори во мне и своей живою водой сердце мое омой, сердце чистое, Аллилуйя. Alléluia. сотвори во мне Да, Господь, Oui, спасибо тебе. Seigneur, merci. своей живою водой. Сердце мое омой, сердце чистое, Un cœur pur, crée en moi. твори во мне Crée en moi un cœur pur. своей живой Que ton водой. eau vive. Сердце мое омой, Lave mon cœur. реки воды живой, Rivière des eaux vives. реки воды живой, реки воды живой. Это Дух Святой. C'est le Saint-Esprit. Реки воды La живой, rivière d'eau vive. реки воды живой, La rivière d'eau vive. реки воды живой. Это Дух Святой. Аллилуйя. Alléluia. Спасибо тебе, Господь. Merci, Seigneur. Благодарим Тебя Nous te remercions за то, что сегодня Твоя церковь, du fait que ton Église aujourd'hui, сегодня будем вспоминать, nous allons nous rappeler, как апостол Павел говорит, comme l'apôtre Paul le disait, я от самого Господа принял то, что и я говорю вам. j'ai moi-même reçu du Seigneur ce que je vous partage. Что в ту ночь, Que cette nuit, который был предан, tel qu'il était trahi, Господь взял хлеб, le Seigneur a pris le pain, Он преломил. il a coupé, Аллилуйя. Alléluia. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Благодарим Тебя, Боже, за Твое тело, Nous te remercions pour ton corps ломимое за qui a нас. été rompu pour nous. О, Господь. Oh Seigneur, И Ты взял чашу также, et tu as pris également la coupe, и Ты благословил, et tu as béni, и Ты сказал, tu as dit, примите, prenez, это кровь Нового Завета. c'est le sang de la nouvelle alliance. Да, Господь, мы благодарим Тебя, Seigneur, nous te remercions. что мы в завете любви, Nous sommes dans l'alliance, Новый Завет.
Завет любви. la nouvelle alliance. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Спасибо Тебе Merci за Твою любовь, pour ton amour. которую Ты проявил на кресте. Tu as démontré sur la croix. О, Господь, мы любим Тебя. Научи нас Apprends-nous любить. à aimer. Научи нас Apprends-nous прощать. à pardonner. Научи нас прощать. À pardonner. Отпустить À libérer. уже измученных людей из наших сердец. Les gens qui ont été enfermés dans nos cœurs. Мы так замучили внутри. Et nous sommes fatigués nous-mêmes. Мы так их замучили внутри нас, Nous avons fatigué à notre что и мы и сами уже измучены. Nous-mêmes, maintenant, nous sommes fatigués. Боже, Seigneur, помоги нам простить. aide-nous de pardonner. Отпустить их на свободу. Libérer ces personnes. Отпустить их на свободу. Dieu, à la liberté. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Благодарим Nous Тебя te remercions за Твое тело, pour ton corps ломимое, qui a été rompu, и за Твою кровь, пролитая за нас. qui a été versé. Мы имеем Твое исцеление в Nous avons крови. ta guérison dans Мы имеем Твою жизнь в этом хлебе, в этом теле. О, Господь Бог, спасибо Тебе. Merci. Мы любим Тебя. Nous t'aimons. Мы любим Тебя, Иисус. Mon Jésus, Мы любим Тебя, наш Спаситель. Мы любим Тебя. nous t'aimons. Ты здесь. Ты здесь. Ты здесь. Ты здесь. Спасибо Тебе. Merci. Благословляем, Божий, этот хлеб, Bénis Seigneur который есть ce pain прообраз Твоего тела. qui a l'image de ton И этот corps. виноградный сок, Et ce jus de как raisin прообраз Твоей qui крови. a l'image de ton sang. Благодарим, что участвуя, Que nous мы participons, провозглашаем déclarons победу Твою на la Голгофском victoire кресте. sur Golgotha. Мы смерть Твою возвещаем. Et nous nous rappelons de ta Но mort. Твоя смерть – это наша победа. C'est notre На victoire. кресте Sur la croix, смертью Ты победил. tu as eu la victoire Смертью смерть побрал. Ты победил, par Господь. la mort. Tu as eu О, la мы victoire. благодарим Тебя. Oh, nous te remercions. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. И Бог наш. Et Dieu notre. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аминь. Amen. Да, Господь Иисус, Oui, Seigneur Jésus. благодарим Тебя. Nous te remercions. О, Отец, благодарим за Твое Nous te присутствие. remercions pour ta présence. Благодарим за Твое присутствие, Merci Отец. pour ta présence, Père. Благодарим Тебя, Nous Господь. te remercions, Seigneur. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Ты здесь, Господь. Parmi nous. Да, Ты здесь, Oui, Господь. tu es ici, Seigneur. Господь, мы благословим этот хлеб, Seigneur, nous bénissons ce pain который есть Твое тело. qui est ton corps. Мы благословляем Nous bénissons. и верою принимаем как Твое тело. Et par la foi, nous le prenons comme ton corps. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Можете вкусить хлеб, пожалуйста. Prends le pain, s'il vous plaît. Господь, спасибо за эту Seigneur, je te remercie за кровь Твою. pour ton sang. Потому что Писание говорит нам, что Ты поднял чашу. Parce que les Écritures déclarent que tu as rempli la coupe. Ты благословил Tu l'as levée, tu l'as и bénie. подал им, Tu leur as donné. сказав, Tu as dit, пейте из нее все. tous, Это чаша Нового Завета. c'est la coupe de la nouvelle alliance. Благодарим Тебя, Nous te Господь, remercions, Seigneur. что мы в завете с Тобой. Nous sommes en alliance avec toi. Благодарим Тебя, Nous te Господь, remercions, Seigneur. что мы в завете с Nous Тобой. sommes en alliance avec toi. Этот завет Cette alliance, не на основании быков, c'est pas sur la base du sang des animaux. нет. Non. Не на основании крови животных, нет. Non, c'est pas sur la На base du sang основании des animaux, Твоей крови. mais sur la base de ton sang. На основании Твоей крови, Sur la base de Иисус. ton sang, Jésus. На основании Твоей Sur крови. la base de ton Мы sang. так благодарны, Et nous te что remercions мы этим прикасаемся к
cielo Que twemo. par cela nous toucher. ton Mwipri cœur. kasai msakitibia Isus. Nous te touchons. Mwine viti litibia. Nous ne t'avons pas vu Fiski mglazame. avec Nas nos nibila yeux. tagda. Nous n'étions pas là. Mwijion veto vremia. Mais nous vivons en ce temps. Iti cheres etu zapa vidi. Et par ce Dayos commandement, nam vazmojnost. nous donne la possibilité Pri kasat sakitibia. de te toucher. Oh Gaspos spasiba Oh tibia. Seigneur, nous te We remercions. blaga savlaem. Nous bénissons Tu vinograd ni sok. ce jus de raisin Как прообраз твоей крови. à l'image de ton corps, de ton Как sang. прообраз твоей крови. À l'image de ton sang. Как прообраз твоей крови. À l'image de ton sang. Да, Господь. Oui, Seigneur. Это прообраз C'est juste твоей l'image крови, de ton sang. в котором, Господь, Dans есть наше il искупление, y a notre есть наше rédemption. исцеление, Il y a notre guérison. есть прощение грехов. Il y a le pardon des péchés. Благодарим Тебя, Nous te Господь. remercions, Seigneur. Благословляем. Béni. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Во имя Иисуса Au nom Христа. de Jésus-Christ. Amen. Amen. И мы можем пить. Vous pouvez prendre. Alléluia. Amen. Amen. Это время для наших приношений, пожертвований. Я не буду призывать, я не буду говорить ничего больше. J'ai pas beaucoup de Это parler. твое сердце и C'est Бог. ton cœur et Dieu. Те, которые онлайн, Ceux qui sont en ligne, или те другие, вы можете через интеракт также ou bien ceux участвовать qui в sont pas là, пожертвовании. vous pouvez le faire par Interac. Пожалуйста. Vous pouvez le faire. Это жизнь тела. C'est la vie du corps. Да, Oui. финансы – это часть нашей жизни. Les finances, c'est une partie de notre vie. Поэтому, пожалуйста, Voilà pourquoi я s'il vous plaît, вдохновляю каждого из вас je vous fortifie принимать участие в этом. de prendre И пусть action. Бог вас благословит. Seigneur vous bénisse. Это в церковь, это для Украины. Ça, c'est pour l'Ukraine. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Также можно интеракт, тут есть данные. Или через PayPal можно тоже, Par пожалуйста. PayPal, s'il vous plaît. Аллилуйя. Alléluia. Благодарим Тебя, Nous te Господь. remercions, Seigneur. Спасибо Тебе Merci за Твой народ, pour ton peuple. за эту возможность Божью, которую имеет Твой народ давать Тебе. Cette possibilité que ton peuple a eu pour te donner. Да, Господь, Oui, Seigneur. это все. Et tout, Мы хотим nous voulons просто выразить нашу любовь к Тебе, exprimer Господь. notre amour en Мы хотим просто выразить Тебе нашу nous. любовь. Exprimer notre amour. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Мы так благодарны Et Тебе. nous te remercions. Мы так благодарны Nous te Тебе, remercions что Ты печешься о нас. que tu t'occupes de nous. Ты заботишься о нас. Ты добрый Отец. Tu es un bon Ты Père. любящий Отец. Tu es le Père qui aime. Ты сказала, Tu as dit, не оставлю и не покину. je ne vous laisserai pas et je ne vous Ты Отец délaisserai pas. кормящий. Tu es le Père qui donne à Ты manger. Егова. Ты кормящий. Tu es celui qui... Элохим. О, спасибо. Oh, merci. Ты Егова Ире. Tu es Егова. Восполняющий наши нужды и Celui qui потребности. remplit Спасибо nos Тебе, besoins. Господь, Merci, что Ты восполняешь нужды и потребности Божьей Твоего народа. que tu rencontres les besoins de ton peuple. И Ты восполняешь нужды и потребности Божьей Церкви Твоей. Remplis les besoins de ton peuple. Чтобы мы ни в чем не нуждались. Nous ne poussons Но pas наоборот, les besoins. были способны благословлять и давать дальше. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Благослови эти финансы. Bénis ces finances. Господь, также то, что через интеракт, через Au Божий, travers d'Interact. во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Амен. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. И я хочу позвать наших именинников. Je vais rappeler ceux qui ont eu leur anniversaire. Пожалуйста, именинники могут подойти. Ceux qui ont eu l'anniversaire, venez. Пусть. Февраль месяц. Не Les март, gens а qui ont eu февраль. l'anniversaire au mois de février. Если есть февральский месяц, если есть февраль тут, Ici, il y a des Можете gens qui ont eu выйти. l'anniversaire en février, venez. я один, что ли, февраль здесь? C'est quoi le seul en février? Что... И в апреле, и в феврале тоже родился. Сейчас. Ну, где они наши? Ils sont où? Аллилуйя. Alléluia. И, пожалуйста, я
muita abiaveni pisale vunashe grupe telegram pajalusta yesi vi ishoni davali sojen rajene vi moshi date Si vous n'avez pas encore donné votre date d'anniversaire, vous pouvez donner. no eta ni abizala of kidash tiba sto mu vinus prinus daim niet eta posta chibu magri manitsa za vas servi tagdale poeta no yesi vini katiti buni sastavle ayem Si vous ne voulez pas, eta dabravolna suguba pajosa yavas prison ça se fait sur une. Si tu veux, tu da eta prosta eta svabod eta dabravolna pajalusta c'est libre à vous. deta oshumi magli pazravat cercle manitsa za vas cercle Que nous puissions prier pour vous. yes isho fevral Est-ce qu'il y a encore des gens qui sont Kromenas traih à part nous trois là? fevral parkati Victor parkati kanieshna maladies umnishka nas piacere oh slava Bogu za nas isho može kuta shiko tradica сейчас fevral može kuta желает tradica fevral не только tradica давайте встанем все вместе давайте мы встанем будем молиться Nous allons prier. аллилуйя Alléluia. Рождения тебя, днем рождения тебя, днем рождения с днем рождения, с днем рождения. Отец, мы благодарим Тебя за каждого человека, Отец, которого Ты привел в этот мир во имя Иисуса. Боже, Ты облек их в эти тела, Господь. Ты облек их в сущность во имя Иисуса. И мы благодарим Тебя, наш чудный Царь, за все, что Ты вложил в каждого, Господь, во имя Иисуса. Боже, и мы сегодня, Отец, поздравляя каждого из них, мы благословляем их всеми благословениями, которые Ты имеешь для каждого во имя Иисуса Христа. Боже, чтобы то, что они не могут себе представить, Господь, чтобы то, что они не могут себе даже вообразить, Ты явил, Господь, во всей Твоей славе, Отец, во имя Иисуса Христа. Боже, мы благодарим Тебя за сверхъестественную Твою защиту, за сверхъестественное высвобождение, Господь, во имя Иисуса Христа, за сверхъестественное наполнение Твоим Духом, Отец, во имя Иисуса, и сверхъестественное наполнение Твоей славы, Господь. Боже, спасибо Тебе за каждого из них. Мы благословляем. Боже, пусть Твои объятия, Отец, они пребывают на каждом из них во имя Иисуса Христа. Аминь. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. И, пожалуйста, у нас есть маленькие такие презенты для вас. Nous avons des petits cadeaux pour vous, Да, пожалуйста. s'il vous plaît. Благословение еще раз. Non, je prends pas ton cadeau là. Дайте Богу славу, пожалуйста, вы passer. Acclamons le Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Dieu. Слава Богу. Gloire à Dieu.